по сути дела, есть, будем говорить, люди, которые находились и в старой оппозиции, есть новая оппозиция, есть новые молодые люди, которые рвутся. И я, например, новым молодым людям более доверяю, чем, например, некоторым старым городам. Но есть еще и клоуны, которые стараются на этих политических играх заработать какие-то деньги, какие-то громкие слова говорить, какие-то действия. Но самое страшное именно вот эти люди. Почему? Потому что те люди, которые быстро-быстро перебегают или получают дополнительные очки за счет каких-то высказываний, они стараются как-то утвердить себя, показать себя. И самая страшная беда будет, если эти клоуны пройдут до президентских выборов или будут вообще, если, не дай бог, такой будет президентом, то Таджикистан получит еще хуже Эмомали Рахмонова. Это будет Эмомали Рахмонов 2. Потому что надо видеть человека именно с его моральных отношений, с его, значит, информационного потока, его внутренней деятельности, что он себе представляет. Потому что человек не меняется в течение 2 или 3 месяцев. Период жизни показывает, что он из себя представляет. Вот поэтому я хотел сказать, что, конечно, я бы от тех ошибок, которые были раньше сделаны в 1992 году оппозиции, а это была действительно и ошибка оппозиции, и ошибка именно, которая потом поплатилась, народ заплатил за эту огромную цену. Во-вторых, надо же, конечно, смотреть и современный мир, чтобы в современном мире как Таджикистану живется. И здесь вот четко надо обратить внимание, что нужны, опять же, те люди, те идеи, те программы, которые Таджикистан могут поднять. А не такие пинцетовые операционные действия, которые в данном моменте эти клоуны будут выдвигать. Я уважаю многих людей. Почему я не называю имена? По той причине, что каждый должен перед своей совестью задать вопрос, с чем он может Таджикистану помочь. Вот если эти люди задают вопрос для того, чтобы только обогатиться, то тогда мы получим большой удар. А мы знаем некоторых людей, которые на этом стараются как-то обогатиться или выиграть. Сейчас, конечно, будут просыпаться многие для того, чтобы выступить или сказать. Я, по крайней мере, каких-то людей уважаю за то, что они правду говорят, которые юридически грамотно выставляют, оповещают и стойко стоят на своих идеях. Я этих людей уважаю. Но те, которые появляются вот такими громкими действиями или словами, и как бы рекламируя себя, этим людям я не доверяю, потому что видно, что это игроки. И вот для народа Таджикистана, конечно, сейчас будет очень тяжело разобраться, кто правду говорит, а кто лжет. Потому что только на одном информационном потоке одного человека могут так расхвалить, что в конечном итоге мы потом не сможем понять, где правда и где ложь. А когда он придет в эту должность, мы поймем, какую опять ошибку совершили. Главное, надо, чтобы народ знал, что мы не должны дать возможность договориться Рахмонову с каким-нибудь человеком, лжеподставным президентом. Если такой человек появится, то мы получим второй удар. Потому что тот скроет его, все преступления, все деятельности, всю его историю. Тем самым сам пойдет по этим тропам. Потому что здесь замешаны будут уже деньги. Здесь будет уже явно купленное место. Вот это самое страшное, что может ожидать Таджикистан. Можно посмотреться в его программу. Какую программу он президентскую выдвигает будет на президентские выборы. Во-вторых, явно видно будет те людей, которые вокруг него будут договариваться, которые будут бегать. То есть у нас в Таджикистане так, прежде чем этого человека выставить, если будет президент договариваться, то уже информация пройдет, что с ним договорились, что ему дадут поддержку, что он будет выступать по телевидению. То есть будет не равноценный информационный поток. А будет, например, 90% только хвалить его или будет говорить. Это будет явно видно, что кто его поддерживает. Теперь по поводу того, что как можно определить, во-первых, история его жизни. Надо посмотреть, что он вообще в Таджикистане сделал. Что он из себя вообще представляет.
идейный человек или не идейный человек, какую программу он до этого создавал. Если он замешан в каких-то там разговорах или в каких-то там определенных сильных деяниях, то автоматически мы должны что закрыть ему